Приветствую, друзья! Сегодня про храп и страдания сердца. И с вами врач-кардиолог и гомеопат Чеканова Наталья. Что такое храп и опасен ли он вообще для сердца? Если это легкое похрапывание периодически, иногда, то ничего страшного. Но если это состояние повторяется, и если этот храп сопровождается задержкой дыхания и потом как бы пробуждением или частым дыханием, то это состояние так называемый синдром обструктивного апноэ сна, СОАС. Этот синдром СОАС, он бывает легкой степени, средней и тяжелой степени. И его тяжелая степень – это вообще довольно тяжелое состояние организма, когда во время сна меняется напряжение воздухопроводящих мышц и падает напряжение кислорода. В какой-то момент кислород перестает поступать в организм, и, соответственно, во все органы и ткани, в головной мозг, и все страдает. И сердце в этот момент может лихорадочно забиться, срочно подавая сигналы мозгу, чтобы мозг видоизменил это действие мышц, чтобы кислород опять повысил свое напряжение и начал поступать. То есть многие нарушения сердца связаны именно с этим. Смотрите больше о причинах и лечении этого синдрома в телеграм-канале, ссылки по описанию. Переходите.